касается вот в каждом шкафу сетевого насоса стоит блок, то что его будет касаться. И все выводится в одну общую систему и заводится в общей котельной автоматике. Панель. И вот это уже пара параметры общей котельной. АВР электропитания, АВР всех насосов, сигнализации пожарные, СОЦАЖ. лампочка красным горит. А АВР на насосах у нас э считается давление и... Работа и насоса, самового а насоса. А он... по давлению нет, он... да, Сос... да? Не совсем. Давление оно будет в системе сам по себе. А собственно по насосам раб... работает насос, или он выключится по... срабатывает в качестве реле. Или... или, скажем, автомат. Вот сейчас. Горит лампочка. Здесь соответственно параметры можно устанавливать. Вот конкретно у них все время горит. Гра график, координаты тепло теплового графика. Ни ни Нижняя координата, верхняя координата, их Y. Они ее могут корректировать, менять. это будет температура. Когда будет полная очередь уже, да, у нас обещают наладить уже каскадное регулирование, соответственно, оно уже будет в более автоматическом, без участия уже такого оператора, как сейчас. Сейчас он у нас такой полу скажем так, автоматическом режиме работы. Здесь уже все как-то, что касается самого котла, там, где выводится копиратор, здесь общий контроль. То есть загорится просто котел один, котел два. Но я говорю, у вас только уже заложено. Да да, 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 да. То, что конкретно на котле смотрят там, здесь просто что-то что с котлом. А, куда бежать? Зеленая лампочка говорит о включении, понимаете? Ну, наоборот. Это... Наоборот, нужно. Наоборот, уже за замечание. Заменить. Зеленые на да, красные лампочки. Тут надо как-то и не знаю, что ты думаешь. А что думать? Пойдем в оператор. Тут думаешь, тут немножко по-другому лампочка-то по одна.